Это мой прадед. Он был на войне. Не понимаю. Мой прадед уже был здесь, в 42-м. Вот он на фото. Он заставил их слушать Великую Германию. Но он не успел сделать то, что хотел. Поэтому теперь это доделаю я. Не понимаю. У нас в Канаде много украинцев, но я никогда тут не был. Теперь ты сможешь познакомиться с ними поближе. Понимаешь, о чем я? Жалко, закуски нет. А мертвый русский на закуску тебе подойдет? Думаю, да. Завтра этой закуски у тебя будет в избытке. Тогда, боюсь, мы взяли слишком мало виски.